Может, мы передадим слово нашему mm -hmm. еще одному гостю из Харькова, который... Какие... Да. В чем? Алексей Владимирович, вы как бы, знаете меня от как... многих. Мы mm -hmm. да, mm -hmm. mm -hmm. слышали mm -hmm. то, что у него в рассказе Вот то, на что я хотел обратить внимание, это на то, что вот эта заправящая как бы, группа, которая была продана на поле последние 4 года, это не выходцы собственно из партии региона, То есть они до, условно говоря, 2008 года они, фактически ходили в Россию совершенно других силы. Первоначально они все вышли из Шинели, из И, и в, где, когда они выдвигались депутатами, в районные советы, областные советы, потом участвовали в выборах, они участвовали вот или из или тех проектов, которые возникали там, на ее обломках. Партия Союз и какие-то другие политические мини-проекты. А вот то, что произошло после убийства Кушнарева, это действительно некая такая подвижка, когда фактически произошло вытеснение старого ядра и руководство партии Леонов, это Потапов, как бы руководитель партийной организации, и Салыкин как бы ядерный влиятельный также функционер партии регионов. Позднее между ними происходил фактически открытый конфликт, но ну, на последних выборах 2012 -го года такой показательный, показательный пример. А Салыгин же был отправлен вице-губернатором в Судскую область. Он попытался выдвигаться в одном из кругов в Харькове, где уже был расписан под киевского парашютиста, так и фактически э, это, по-моему, округ победила Бережная или э, да, Денисенко. И э, фактически у него была сорвана вся агитация. так да, и единственную палатку, у которой он смог разместить, он смог разместить, да, на возле гостиницы Харьков-Палас, который владеет э, Ярославский, и которая охранялась частной службой Ярославского, потому что все другие палатки Савыкина, они э, сносились э, кернисом. Вот это тот маленький штрих, который э, показывает, что в принципе э, вот структура элита она является очень гетерогенной. Но э, возникает некий такой эффект, когда есть определенность в том, кто находится в Киеве, и кто отдает приказы. И э, возникает некая вот эта гомология, когда э, местные э, бизнесмены, э, политики, э, те, кто ориентирован на извлечение, они поставляют этот туда, которая, которая существует сейчас в данный момент. И вот этот эффект э, произошел также и в Харькове. Был Кушнарев и весь хайперский бизнес фактически находился в Альбите Кушнарев, начиная от Фельдмана, Ярославского и многих других, в том числе и, и, и Керны Световки. И после, после смерти Кушнарева произошла вот такая перестройка. Другой момент – это то, что фактически в 90-е годы, а в 2000-е эта ситуация еще более кристаллизовалась, возник некий симбиоз между бизнесом и вот такой силовой вертикальной. То, что вот Харьков является винтовским городом, это действительно как бы определение, потому что именно харьковские силовики, они забрели, ну, одни из первых как бы, открыли возможность крышевания бизнеса и, ну, очень много различных публикаций про эти войны, которые происходили в 90-е годы. Они происходили несколько иначе, чем, предположим, в Донецком э, регионе. А войны происходили в различных э, силовых структур то есть различ, между различными подразделениями, собственно говоря, Министерства внутренних дел, между различными начальниками, которые крышевали разные участки э, бизнеса. И это завершалось победой то одной, то другой группы и, и, и в принципе, и то, и на фитнес, они также находятся в этой орбите, в орбите э, Кайперских слоев. И вот кто является их как бы, тайными или спонсорами, или кто вот, влиятельный они, или вот, те, кто стоят за ними, это тоже вот такой о, очень э, большой и непростой вопрос. Фактически вот, действительно партийное пространство было зачищено, потому что Проект «Бюд» в Харьковской области и в городе Харькове – это был некий такой политический франчайзинг, когда mm -hmm. находился бизнесмен, который финансировал данную партийную организацию, все было заточено под него. То есть офис «АВЭК» – это фирма Фельдмана, практически был офисом местного бюда. И там, часть депутатов, которые были там, например, в областном совете, это были непосредственно люди фирмы, на которые вообще не имели до этого отношения какой-либо политической деятельности. И вот эта хрупкость и вот такая бизнесовая составляющая деятельности спортивных судов, которая, кстати, сейчас не прекратилась, а также, собственно говоря, имеет место быть, там, положим это проект фонда ЗМИ в городе Хартель, проект удара в городе Хартель. Это все финансируется частными бизнесменами, и вступают в отношения с киевскими партийными воссами. Те говорят, вот вы финансируете выборы, мы вам дадим после этого то-то, то-то, то-то. Вот это приводит к тому, что и силы оппозиции не существует, потому что оппозиция регулирована также на рынке изучения, и практически почти все бизнесмены из фракции Борьковщина, они перешли в партию власти очень быстро, там за два или три года. А вот с более такой э, длинной перспективы меня интересуют э, вообще вот, процессы на Востоке и на Юго-Востоке, точнее вот, процессы в местных элитах. Потому что то, что сейчас происходит, это практически такое как бы, размягчение государства и размягчение государственных структур, когда мы видим возникновение таких локальных региональных анклавов, которые фактически не контролируются центральной властью, где идут процессы, на которые центральная власть не имеет никакого влияния. Это наиболее четко проявляется в Донецкой области, это очень четко проявляется в Болгарской области, где силовая вертикаль. То есть силовая вертикаль является мифом, и где вот эта структура там, правоохранительных органов, где там, секретные службы, которые якобы вот, были всемогущие и все контролировали. Все это оказалось вот таким большим обшивом. То есть это не просто даже сапотаж, а это просто свидетельство глубокой деградации и вот такого как бы отмирания, вообще некой такой государственной дееспособности. Потому что, собственно говоря, вся эта государственная вертикальная, она действовала, собственно говоря, в частных интересах и фактически эксплуатировалась, эксплуатировалась частная интеллекту. И если мы посмотрим то, что произошло после Февральской революции на востоке страны, то можно увидеть -то такую ну, типологию вот, э, Типология перехода. первая модель это элитный то есть межелитное соглашение. И наиболее четко она проявляется в Нижнепетровской области, когда mm -hmm. а, после губернатора был предложен основной заликарный столовой Коломойский, фактически вытеснив там, сторонников Вилкула, людей Ахметова, произвел вот некую такую реконфигурацию политического поля Непредпетровской области, которая позволила а, создать ну, видите, такой режим там, управляем, управляемой, демократии, которая ну, выдерживает пока вот эти внешние шоки, удары, которые а, происходят. Мне кажется, что под эту модель, возможно, могут быть отнесены некоторые другие южные области, но я просто не владею информацией. А второй пример, это как раз, его можно назвать вот, «pact transition», это как раз Харьков, вот когда э, возник некий пакт между новой властью и а, традиционной в частности, Кернесом и отчасти тут об управляемом процессе перехода, в котором старые элиты сохраняют свои позиции. То есть смена власти фактически не происходит, а происходит некий такой управляемый переход за счет сохранения позиции традиционных элит. Мне кажется, что как раз тут модель Фернесса, Дубкина, она вкладывается в этот сценарий. И третья модель это модель конфликта, которая проявляется как раз наиболее характерно в Луганской области, где там, Ефремов, Тихонов и некоторые другие бывшие регионалы фактически, но ведут позиционную войну с структурами новой власти. И фактически именно они являются и спонсорами, и идейными организаторами вот этого сопротивления, которое происходит. И стоят в конечном итоге за вот этими сепаратистскими движениями. Это такие идеальные модели, и, конечно же, между ними возможны различные формы взаимодействия. Интересно, что будет происходить дальше, потому что как раз то, что происходит на востоке Украины, это очень хорошо проекцировано как раз в африканском примера, где есть государства, которые находятся между тропической Африкой и Северной Африкой. Это Тут Чад, это Судан. А, вот, а, там происходят все время такие сепаратистские войны. А, идет перванентные внутри результаты на гражданский конфликт, где местные элиты обладают очень серьезными позициями и а, поддержкой местного населения. Вот, а, мне кажется, что то, что происходит в Украине, оно укладывается, может быть, даже в такой суданский э, сценарий. Суданский то есть есть южный Судан, есть э, си, э, большая часть Северного э, Судана, и ну, вот возникает некое, некое автономистское такое движение, которое имеет как элитную поддержку, так и может быть идентифицировано с помощью каких-либо бастеров. Ну, в частности, в Судане это там религия, э, религия и раса. А вот в более такой мягкой форме это может быть зафиксировано и в случае у, украинской ситуации. И мне просто интересны вот, вот эти точки, а, прибыльные точки, в, в которых может быть каким-то образом зафиксирована новая компромиссная конфигурация. Вот здесь просто точки невозврата, когда становятся невозможными те или иные решения. И вот там на крайнем поле, крайний полюс, это, предположим, распад там, по Чехословацкому варианту, или своего его варианту, на два государства. Когда совместное существование невозможно, а возможно существование в двух разных государств. Более такой, как бы, теплый вариант, это конфедерация по типу, предположим, бельгийского как бы, варианта. Так, когда есть две части страны, они фиксируют а, какие-то правила совместного существования в общей федеральной конституции и а, совместно с, что существует. Еще более а, там, другой вариант – это там, ливанский или там, кипер, сценарий, или сценарий, который там, существует в некоторых тоже афроазиатских государствах, как фиксируется раздел постов государственного аппарата. Условно говоря, президент под там, Запада и Центра, премьер-министр от Востока. Или наоборот, президент от Востока, а премьер-министр а, а, Запада и Центра. И идя вот в эту сторону, мы подходим к саморешениям решениям, связанным с децентрализацией, государственной реформой и, так далее. И так далее. Мне кажется, что а, мы еще не подошли к той точке, когда мы переходим к вот, вот этим вариантам, которые вот, фиксируют эти э, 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 расколы, а сейчас, возможно, вот, некая аккомодация э, восточных элит в рамках некого такого общего украинского, украинского проекта. К сожалению, вот отпал Крым, да? и э, Крым в ближайшее время не может быть реинтегрир, реинтегрирован в Украину. И, э, в частности, на вот, да, презентации вот, в основном, я показывал там расчеты, это перерасчеты вот, парламентских выборов в Украине и президентских выборы Украины, как без, без Крыма и Севастополя. То есть это где-то там миллион 800, там, плюс Севастополь 400 тысяч избирателей. А, вот а, фактически в 2010 а, году разрыв между Ленинуковича и Тимошенко а, уходит, а, снижается до 0,3%. Так, то есть они фактически идут э, вместе. Да? А э, очень интересный результат выбора четвертого года. Президентских выборов четвертого года. Так вот, во втором туре побеждает э, э, Ющенко с небольшим отрывом. То есть без крыпа сценарий выбора четвертого года был бы другой. Так Виктор Федорович Иванович проигрывает без Крыма и без Севастополя. Вот э, сейчас... Э, у, да, ну, с учетом префакта да, фальсификации, да, которые были... Прикол, да, и и да Другой вопрос. Э, не были бы натянуты эти фальсификации? Да, еще больше. Еще, еще, еще дальше, да, да. <существ> да, Но ну, это бы, вызывает свою некую такую ответную реакцию. просто эти фальсификации труднее делать, потому что они становятся все очевидными. Просто логистика фальсификации, она утяжеляется, финансово обременяется и так далее, и так далее. Вот мне кажется, что сейчас вот Украина проходит некий такой э, поворотный этап своей истории, когда должна произойти перезагрузка вот этого украинского проекта, и э, должны быть найдены вот эти новые точки соприкосновения. Как они могут быть найдены? Ну, это вот вопрос, который стоит перед всем украинским политиком. Последние данные социологического вопроса у Харьковскому доктор 28 процентов, выбор Сибирь, первый тур, доктор 28 процентов, далее идут Порошенко и, э, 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 и, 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 и Египта. Вот это э, картинка по Харькову. Э, кто вот, создаст некую такую модель э, коалиционирования с восточно-украинскими элитами, тут выиграет второй э, тур президентских выборов, если он, э, если он то, что сейчас обсуждается, это борьба между двумя кандидатами, Тимошенко и а, Порошенко. В любом случае будет некая коалиция в том или это в То ли это будет широкая коалиция между а, Тимошенко и а, группой Куликова, то ли это будет а, в другом виде широкая коалиция там, Порошенко, Печко, а, Тигибка. А, куда войдут эти в качестве младших партнеров? представители, представители Я напомню, что Кернес э, был на, Кальперском Майдане в 2004 году и кричал «Гейт, «Бушнарёв! Гейт». Э, и э, он был как раз вот в вот этой намечающейся побеждающей, побеждающей, коалиции вместе с Абаком, который долгое время был ближайшим бизнес-партнером э, во всех коммерческих проектах. И развитие там, украинской, и, точнее, харьковской политики могло пойти иначе, если бы Кердес остался бы вот, этой группе Авакова, вот как и в оранжевой коалиции, которая победила, победила в Харькове, Может быть, был бы назначен и другой губернатор, не АВАК, который, там, говорил, Пирова, а не а Аваков, который, некоторые говорили, был там, пролоббирован э, какие-то, или Петров Ющенко, брат Ющенко, тоже влиятельных карточных бизнесменов, который ну, имел, имел, и имеет до сих пор очень, очень серьезные позиции. И, кстати, находится в той орбите, который, том алгоритме, который был, был задан доктором Кеттерсом в, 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 настоящее время. То есть я говорю о том, что да, типаж Кеттерса, который ну, можно считать вот, некой такой вот, увеличительной картинкой э, кальковского бизнесмена вот, с таким как бы ясным происхождением капитала, с вот, специфической лексикой, является очень прагматичным. Э, и э, то, как быстро был сдан вот этот проект Юго-Восточной Республики, говорит о том, что э, кальковские бизнес-элиты готовы к промежу, да? готовы войти в, в будущие вот, вот эти киевские расклады, І вопрос стоїть, хто предложить что-то? Нужна спитати? Скажіть, вас хвилин, наскільки серйозна так, є втрата, ну, випадків, якщо виявити повний або майже повний економічний розрив з Росії, наскільки серйозно економічно постраждає архістир? Наскільки це відчувається? Серед <гану> громадськості <гану> серед громадськості. Більш-менш, я кажу відносно, більш, ніж серйозно, більш, ніж серйозно. Щоразу, прохання було, що в інших країнах розміняють поставку деталей для збройних підприємств, як у Росії. Молодіюються всі крупні підприємства Києва, вони працювали в кооперації з Росією на російський ринок, і технологічно зав'язані на цьому спосібі. Турбоатом, авіазавод,

Харьков больше завязан на Россию, чем в других областях. На индийской стадии? Да, через еще что-то есть, это экспорт металла в России. Вот наконец-то она очень интересная. Это фактически некий такой отклад, который имеет прямой доступ на мировые рынки. Вот что сделал Ахметов и другие угольно-металлургические олигархи. Они создали... Производственные цепочки, которые не завязаны фактически на местную экономику, местную промышленность. То есть это выкачивание ресурсов сырья и эксплуатация рабочей силы местной, и получение всех прибыли, которые конвертируются не в модернизацию производства, а уводится в, в, в обшор. Вот это модель. Единственное, на что они завязаны, это на местные линии местные элиты это они они покупаются есть, как первоначально была создана как бы правоохранительная система потом были поставлены свои э, губернаторы и таким образом было обеспечено функционирование системы которая не связана с Киевом да, и не связана с остальной страной вот ситуация радикально изменилась когда эти люди получили президентский пост в центре но а, когда они получили президентский пост в центре, в 2010 году, начался другой процесс. Когда начала возникать вертикаль, которая фактически вступила с ними в конкуренцию, которая получила наименование семьи. И когда вот те инвесторы и идеологи, и спонсоры, они фактически или были вынуждены делиться, или были вынуждены уступить. Вот это как раз вызвало якби как бы другу, якби как бы, ту інтервенцію, яка прийшла, вот, тому що це сталося 2018. Тобто, виходить, ось би, ми можемо вважати, що Донецька ця ситуація, ну, скажімо, вугільною металургією. Це аналог, умовно кажучи, російського Газпрому, так? Да? От. Тобто, це щось таке всередині країни, що не платить, по суті, податки. Вот, ну, это с природная и природное, просто он отличается технологичным и просто связаны ценами. То есть, фактически это вот некая цепочка, которая вот повешена в воздухе и не связана ни с ни со страной, ни с ее как бы экономикой. А чисто политически за счет как бы вот этой вот. То, есть ее можно называть из-за чего транснациональной корпорацией, по сути. Ну, в этом случае, ну, в определенном смысле. Так. В старой терминологии. Яка получила отримала свого президента в в